маршрутке. Снова это купальский костер. Ой, красота какая. Это же Ивана Купала. Видео снимать. Да молчи, Вика. Это моя сестра. Ой, Ивана, ой, Купала. Он полукрас. Это у меня опять короткое видео будет. Но все равно как-никак красиво. Я несколько фоток сделал уже. Ну, красиво. Бабуля. Ой, на Ивана Купала. Я уже успел выступить. Да, если будет плохо слышно, не судите строго. Простите, пожалуйста. Простите, пожалуйста, если будет очень плохо меня слышно. Да. Ой, Ивана Купала. Это впервые празднуется у нас в городе. И очень это красиво выглядит. Я до минуты затяну и выключу. И всем пока-пока.